हो गया अज़ान। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस सलाह हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. ये वो लोग हैं Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, тем, которые, если упрочивая мы их на земле, выстаивают молитву и платят закат, и приказывают одобряемое и запрещают порицаемое. И Аллаху принадлежит исход всех дел. Альхамдулиллах, хвала Аллаху за то, что Ахмадийская мусульманская община Японии построила и сегодня открыла свою первую мечеть. Да благословит Всевышний Аллах ее строительство во всех аспектах. И сделать так, чтобы вы были достигающими той цели, ради которой строятся мечети. Мечети строят и другие мусульмане, не мусульмане Ахмади, и они тратят сотни миллионов долларов, чтобы построить красивые мечети. И хотя здесь, в Японии, это первая мечеть Ахмадийской мусульманской общины, но не первая мечеть в этой стране. Говорят, что в этой стране мусульмане имеют 100 или более мечетей. Только строительство мечети не является тем, о чем мы можем сказать, что мы достигли своей цели, ради которой мы приехали в Японию. Некоторые с большой гордостью говорят, что эта мечеть, которую мы построили в Японии, является самой большой мечетью по количеству людей, которые могут в ней молиться. Но это тоже не является какой-то значимой вещью, чтобы мы начали считать, что мы уже достигли своей конечной цели. Наша цель будет достигнута только тогда, когда мы будем прилагать усилия для достижения цели баята, обета верности Хазрату обетованному Мессии мир ему. И эта цель состоит в том, чтобы мы установили связь со Всевышним Богом и выполняли свою обязанность поклонения Ему и выполняли свои обязанности по отношению к Его созданиям. И чтобы, проанализировав свое практическое состояние, мы достигли высочайшего уровня его улучшения. И чтобы мы донесли прекрасную весть ислама и прекрасное учение ислама до каждого человека, живущего здесь, народа. Когда Япония обрела религиозную свободу, и у японцев тоже появилась склонность к религии, они обратили свое внимание также и к исламу. И когда об этом сообщили Хазрату обетованному Мессии мир ему, то он выразил сильное желание, чтобы до японцев было донесено учение истинного ислама. И более 100 лет тому назад он четко и ясно сказал, что если у японцев появилась склонность к исламу,
то следует донести до них весть истинного ислама. В ином случае, какая у них есть необходимость обращаться к какой-то мертвой религии? Могут ли принести пользу другим те, кто сами не обладает истинным духом ислама? Хазур поясняет, он сказал это о других мусульманах. Далее Хазрат, обетованный Мессия мир ему, сказал: другие мусульмане, закрыв дверь откровений, сделали свою религию подобной мертвой. Затем с большой болью он сказал: этим они не только себе причиняют зло, но и более того, они своим неправильным вероучением и неправильными делами мешают другим входить в ислам. Каким духовным оружием они обладают, чтобы одержать верх над другими религиями? Затем он сказал: должно быть так, чтобы были подготовлены такие люди, которые обладают мудростью и смелостью. Затем он выразил желание написать книгу для проповедования истинного ислама среди японцев. Поскольку Хазрат, обетованный Мессия мир ему, пришел во всем следуя за святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и для того, чтобы распространять благую весть святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним по всему миру, то Япония, островные государства и другие страны входят в число тех стран, до которых следует донести эту благую весть. Это является милостью и благодеянием Всевышнего Аллаха, что вы получили возможность приехать в эту страну. Это является милостью Всевышнего Аллаха, что среди вас есть и такие люди, которым после приезда сюда Всевышний Аллах даровал процветание бизнесу. У всех вас после приезда сюда экономическое положение намного улучшилось по сравнению с положением в Пакистане. Среди вас есть много тех, чьи отцы и деды приняли Ахмадият, и, безусловно, среди них были те, которые думали, если бы они тоже смогли донести прекрасную весть ислама до Японии и до остального мира. Однако их сильное желание осталось только в их сердце. Но вам Всевышний Аллах даровал возможность приехать в Японию и в другие страны мира, чтобы донести до них эту весть. Неужели вы приехали в Японию только для того, чтобы обрести экономическое благополучие? Хазрат, обетованный Мессия мир ему, выразил свою боль, сказав: как могут другие мусульмане донести ислам до японцев, если они закрыли дверь общения с Богом и получения Его откровений? И они сделали ислам подобным мертвой религии. Есть ли у японцев или народов какой-либо другой страны мира потребность принимать мертвую религию? В то время как вы можете доказать миру, что ислам является живой религией, и сообщить миру о его достоинствах, если они закрыли двери связи с Аллахом, то чем отличаются мусульмане от последователей других религий? Если мы хотим доказать превосходство ислама над другими религиями, то это возможно только посредством установления живой связи с Аллахом. Превосходство ислама можно доказать, сообщив миру о том, что Бог ислама
все еще общается с теми, кого он любит. Так что для подтверждения превосходства ислама не будет достаточно того, что вы приехали сюда и обрели экономическое благополучие. Каждому из вас необходимо установить свою личную связь со Всевышним Аллахом. Ислам не нуждается ни в каком мече для распространения. Для распространения ислама нужны такие люди, которые обладают совершенной верой в Бога и абсолютно убеждены в Нем. Для распространения ислам нуждается в тех людях, которые обладают высоким уровнем поклонения. Для распространения ислам нуждается в тех людях, которые вместо кровопролития и убийств, совершив джихад против своих страстей, улучшают практическое состояние своей веры. Посмотрев на состояние мусульман в наше время, можно увидеть, что очень большой трагедией является то, что, с одной стороны, они отказались от получения Божьих откровений и живой связи с Аллахом, а с другой стороны, среди них есть те, кто старается распространить ислам посредством меча, то есть они хотят насильно распространить ислам. И они становятся все более и более жестокими, и, убивая невинных людей, они претендуют на служение исламу. И то, что недавно произошло в Париже, безусловно, является очень жестоким и злым деянием. Совершающие такие злые деяния не только не получают Божьей милости Бога, а наоборот, вызывают на себя гнев Всевышнего Аллаха. Так что в связи с этим на нас, мусульман Ахмади, тоже возлагается очень большая обязанность, состоящая в том, что если, с одной стороны, мы должны увеличивать уровень своего поклонения, то, с другой стороны, мы должны проповедовать другим людям о прекрасном учении ислама. Так что, построив эту мечеть, вы должны выполнять свои обязанности по отношению к ней, и вы должны оживлять ее посредством совершения в ней пятикратной молитвы. И для выполнения своих обязанностей вы должны увеличивать уровень своих поклонений. Для выполнения своих обязанностей вы должны проанализировать практическое состояние своей веры. И для выполнения своих обязанностей вы должны расширять поле своего проповедования. В одном месте Хазрат, обетованный Мессией мир ему, сказал: «В том месте, где вы хотите познакомить людей с исламом, постройте мечеть, и тогда откроются возможности для проповедования и для знакомства людей с исламом». Средства массовой информации опубликовали много статей до открытия этой мечети. И в них они показали гражданам этой страны образ миролюбивого ислама. И теперь обязанностью каждого мусульманина Ахмади является извлечение пользы из этого. Потому что, как я уже сказал, если здесь, в Японии, уже есть около 100 мечетей, в таком случае в чем заключается особенность нашей мечети? В том, что мы показываем другое лицо ислама, отличающееся от того лица ислама, который показывают другие мусульмане. То есть мы показываем тот истинный образ ислама,
который показал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И для того, чтобы показать его в наше время, Всевышний Аллах воздвиг его искреннего слугу, то есть Хазрата обетованного Мессию, мир ему. Так что для того, чтобы показать этот истинный облик ислама, вам тоже придется выполнять свои обязанности. И вы не сможете выполнять эти обязанности до тех пор, пока вы не только остались твердо стоящими на вере, но и более того, не достигли высокого уровня улучшения практического состояния своей веры. И вы должны увеличиваться в любви и братстве между собой. Мы должны следовать тому, чему следовали наш повелитель, то есть тот, кто достоин повиновения, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и тому, чему следовал его искренний слуга, Хазрат обетованный Мессия и Махди мир ему, и тем указаниям, которые дал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И практический пример этой любви он явил в своем окружении. Об этом упоминается также и в Священном Коране. Так что только говорить «Альхамдулиллах», «Хвала Аллаху», мы уверовали в имама времени, и «Альхамдулиллах», мы являемся мусульманами Ахмади, не является достаточным. То, о чем Всевышний Аллах изрекает в аяте, который я прочитал, обращено к мусульманам Ахмади нашего времени. Потому что только мы являемся теми, кто уверовал в имама времени, мир ему. И это только мы являемся той общиной, у которой существует система духовного халифата, необходимая для укрепления прочности религии. Претендующему на то, что он связан с Ахмадийским халифатом, Всевышний Аллах сообщил о некоторых основных принципиальных вещах, первым среди которых является то, чтобы мы обратили внимание к выстаиванию молитвы. Ибо это является основной целью создания человека. Если вы не совершаете молитвы, если вы не обращаете свое внимание к поклонениям, тогда ваши притязания на то, что вы являетесь истинными мусульманами, является неверным. И ваше притязание на то, что вы произведете духовное преобразование в мире, тоже является неверным. И ваше притязание на то, что вы уверовали в искреннего слугу святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Хазрата обетованного Мессию и Махди мир ему, тоже является неверным, потому что он сказал, что целью его прихода является восстановить связь между человеком и Богом. И второй его целью является возвращение людям понимания важности выполнения своих обязанностей по отношению к другим людям. В этом аяте Всевышний Аллах также изрекает, что отличительной чертой истинных слуг Всевышнего Аллаха является то, что они являются богобоязненными и выполняют свои обязанности по отношению к Нему. И они расходуют из своего имущества на благо и улучшение человечества ради снискания довольства Всевышнего Бога. И они не только живут богобоязненной жизнью, создав в ней духовное преобразование, но и более того, увидев их добрые примеры, другие люди, которым они сообщают, что основной целью жизни является защита себя от сатаны, присоединяются к ним. Так что если мы являемся верующими в посланника Всевышнего Бога этого времени, то мы должны заботиться обо всех этих вещах, потому что Всевышний Аллах оказал нам свою милость, в то время как другие мусульмане разделились, и у них нет такого голоса, который призывал бы их к повиновению одному духовному лидеру. После того,
как мы уверовали в Хазрата Обетованного Мессию мир ему, посредством системы Ахмадийского халифата, Всевышний Аллах даровал нам прочность в вере. И мы повинуемся одному голосу. Обретение прочности в вере не является только получением власти, а означает также стать теми, перед кем испытывают благоговейный страх, а также появление в сердце спокойствия. Если Аллаху будет угодно, то наступит такое время, когда правители, повинуясь Хазрату Обетованному Мессии мир ему, обретут понимание истинного ислама. Но даже сегодня люди этого мира смотрят на нас, чтобы мы сообщили им правильное учение ислама. Так что это тоже является проявлением прочности нашей веры и их чувства благоговейного страха перед нами, который внушает в их сердца Всевышний Аллах. Но пользу от этого обретут только те, кто будет прислушиваться к тому, что сказал Бог. Всевышний Аллах изрекает, что для того, чтобы стать наследником Его милости, надо стойко придерживаться благих дел и оберегать себя и других от пороков. Так что до тех пор, пока вы будете стойко придерживаться этого основного принципа, вы будете развиваться. Таким образом, каждый мусульманин Ахмади всегда должен следить за тем, чтобы обращать свое внимание к развитию практических дел. И только в этом случае он сможет привлечь к себе мир. И тогда это станет причиной той стойкости в вере, когда правители, подчиняясь этому истинному учению, тоже будут повиноваться святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Таким образом, Всевышний Аллах сообщает истинным мусульманам радостную весть о том, что они достигнут великих целей. Но она даруется только тем мусульманам, которые не являются злодеями и придерживаются справедливости, не только не забывая Всевышнего Бога, но и более того, выполняя свои обязанности по отношению к Нему. То есть тем мусульманам, которые не только не нарушают права других людей, а более того, заботятся об их соблюдении, не являясь эгоистами и проявляя бескорыстие. И они являются преданными Ахмадийскому халифату, и они не только во время собраний повторяют слова своего баята, а более того, для распространения добра и удерживания себя от порочного, они в первую очередь анализируют свое состояние, и ради защиты системы общины они жертвуют своими эгоистическими чувствами. Так что все это является тем, что делает человека приближенным ко Всевышнему Аллаху. Это есть те вещи, которые делают человека выполняющим свои обязанности по отношению к творениям Всевышнего Аллаха. Это есть те вещи, которые делают его истинным мусульманином Ахмади. И все это является тем, чего ожидал от своих последователей Хазрат Обетованный Мессия мир ему. Среди вас есть те, которые утверждают, что они готовы пожертвовать всем ради Ахмадийского халифата. Но когда им говорится, чтобы они избавились от ссор и разногласий и стали единым целым, то они начинают искать сотни поводов, чтобы не делать этого. Так что, если вы хотите стать истинно верующими, то вместо того, чтобы искать поводы для смут и раздоров, становитесь, совершая пожертвования, устанавливающими мир и безопасность. Если вы связываете себя с этой мечетью, то помните, что вы не связываете себя только с созданием,
которые построены из кирпичей, цемента и гранита. А более того, вы связываете себя с тем человеком, которого Всевышний Аллах воздвиг в наше время для того, чтобы он укрепил связь человека с Богом. И он желает, чтобы вы избавились от всех разногласий между собой, ссор, страстей и эгоистических чувств, чтобы вы были объединены в этой системе, и это требует больших пожертвований. Не только пожертвований своим имуществом, но и более того, пожертвований своими эгоистическими чувствами. И он не хочет, чтобы мы только приказывали другим совершать добро, а напротив, он в первую очередь обращает наше внимание к тому, делаем ли мы то, о чем мы говорим. И он говорит нам, что в первую очередь мы должны проанализировать себя, прежде чем мы станем удерживать других от порицаемого. Большинство из вас приехали сюда из Пакистана, где приходится выносить большие тяготы, запреты и притеснения ради поклонения Аллаху, где вам придется понести наказание за то, что вы называете свою мечеть мечетью, где вам придется 3 года провести в тюрьме за то, что вы кого-то приветствуете миром. Некоторые из вас являются теми, кто по причине невозможности выносить все эти тяготы попросили убежища в этой стране. А некоторые из вас те, кто занимается здесь бизнесом. Поэтому размышляйте о том, как Всевышний Аллах оказал вам свою милость, и у вас нет здесь никаких препятствий для совершения поклонения Богу. А вас никто не наказывает, когда вы называете свою мечеть мечетью. И людям нравится ваше послание о мире, и вас никто не сажает в тюрьму. Разве все это не требует от вас того, чтобы у вас произошло духовное преобразование? Вы должны постараться понять цель своего создания. И вы должны приложить усилия ради того, чтобы обрести довольство Всевышнего Аллаха, вместо того, чтобы удовлетворять страсти своей души. Вы должны жить в любви между собой и должны распространять любовь в обществе. Создайте в себе те качества, которых желает от нас Всевышний Аллах. И они не будут созданы лишь благодаря строительству мечети. Ради этого вам придется приложить усилия. Всевышний Аллах в Священном Коране изрекает: «Кающиеся, поклоняющиеся, восхваляющие, странствующие на пути Аллаха, кланяющиеся, простирающиеся ниц, призывающие к доброму и удерживающие от порицаемого, охраняющие границы Аллаха, все они истинно верующие, и обрадую благой вестью верующих». Одним словом, Всевышний Аллах изрекает, что первым условием для того, чтобы стать верующим, является покаяние. То есть надо полностью признать свои грехи и потом оберегать себя от них. Грехами являются не только большие ошибки, но и маленькие ошибки, которые создают смуту в общении, тоже являются грехами. Во-первых, следует выполнять свои обещания, и потом выполнять свои обязанности перед Аллахом и поклоняться Ему. Это является обязанностью каждого верующего. Каждый верующий должен поступать так, как желает от него Всевышний Аллах. Что желает Всевышний Аллах от человека? Всевышний Аллах сам дает ответ на этот вопрос в Священном Коране. «И не сотворил я джиннов и людей, иначе как для того, чтобы они поклонялись мне». Ни одному богатому человеку, бизнесмену или простому бедному человеку не дозволяется проявлять лень или полностью оставить поклонение Аллаху.
некоторые люди совершили очень большие пожертвования ради строительства мечети. И для этого они приложили значительные усилия. Дети тоже показали очень хороший пример. Но следует помнить, что никто из тех, кто прилагал усилия ради строительства мечети, не освобождается от поклонения Всевышнему Аллаху. Все эти пожертвования будут приняты только тогда, когда вы будете выполнять свои обязанности поклонения перед Аллахом и оживления этой мечети. Далее Всевышний Аллах изрекает в этом аяте «поклоняющиеся», то есть они должны выполнять обязанности поклонения Всевышнему Аллаху. А затем Он изрекает «восхваляющие», то есть они должны стать теми, кто восхваляет Всевышнего Аллаха. Восхваление Всевышнего Аллаха совершается посредством поклонения Ему. Вы должны восхвалять Бога за то, что Он дал вам возможность совершить пожертвование для строительства этой мечети. Вы должны восхвалять Бога за то, что Он открыл для вас пути проповедования посредством этой мечети. Вы должны восхвалять Бога за то, что Он улучшил ваше финансовое состояние только по Своей милости, а не благодаря тому, что вы умны. Вы должны помнить милости Всевышнего Аллаха. Восхвалением Бога является также восхваление Его тогда, когда человек находится в трудном положении. Вы никогда не должны произносить ни одного слова неблагодарности в адрес Всевышнего Аллаха. Восхваляйте Бога за то, что Он даровал вам возможность принять имама времени, мир ему, и спас вас от гибели. Еще одним качеством верующих является то, что они путешествуют ради снискания довольства Всевышнего Аллаха. Вы должны расширять свое проповедование в этой стране и посредством этого снискать довольство Всевышнего Аллаха. Далее Всевышний Аллах изрекает в этом аяте «кланяющиеся». Одним из значений этого слова является то, что они совершают в своих молитвах поясные поклоны. И вторым его значением является то, что они жертвуют своим временем, имуществом и жизнями на пути Аллаха. Одним словом, всегда выполняйте свой обет практически, а не только произносите его на словах. Далее Всевышний Аллах изрекает простирающийся ниц, то есть обязанностью верующего является простирание ниц перед Всевышним Богом и приложение всех своих сил для обретения приближения ко Всевышнему Аллаху. Вы должны больше возносить мольбы. Всевышний Аллах сказал, что человек ближе всего к Аллаху в состоянии земного поклона. Поэтому совершайте такие земные поклоны, посредством которых вы обретете приближение ко Всевышнему Аллаху. Только прикладывание своего лба к земле не является земным поклоном. Ради снискания довольства Всевышнего Аллаха стремитесь совершать земные поклоны со смирением. Жертвуйте всем, что у вас есть на Его пути, и забудьте о своем эгоизме и тщеславии, и старайтесь следовать системе общины. Всевышний Аллах также повелевает следовать системе общины, и посредством этого вы тоже обретете приближение ко Всевышнему Аллаху. Одним словом, человек совершает земные поклоны для обретения приближения ко Всевышнему Аллаху. И он сможет совершать такие поклонения тогда,
когда Он создал в себе смирение. Нам надо искать такие земные поклоны. Говоря коротко, когда Аллах дает нам возможность совершать такие земные поклоны, в нас появляется стремление обрести приближение ко Всевышнему Аллаху. И после этого нам следует, используя все свои способности, обратить свое внимание к совершению благих деяний. Нам следует обращать свое внимание к проповедованию. Обратите внимание людей, погрязших в мирском, к тому, чтобы они совершали земные поклоны перед Всевышним Аллахом. Спасайте людей от погружения в грехи и попадания в огонь. Это является делом каждого мусульманина Ахмади. Сегодня это является обязанностью каждого мусульманина Ахмади. Мы должны спасти людей от гнева Всевышнего Аллаха. Надо помнить, что Всевышний Аллах изрекает, что истинно верующий охраняет границы Всевышнего Аллаха. Поэтому вы должны постоянно держать в поле зрения эти наставления Всевышнего Аллаха. Вы должны держать в поле зрения все наставления, которые дал Всевышний Аллах и Святой Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И должны стать такой общиной, которую хотел создать Хазрат Обетованный Мессия, мир ему. И вы должны держать в поле зрения наставления халифа времени и должны поступать согласно им. Оберегайте свою веру и себя от совершения плохих поступков. В эту эпоху Всевышний Аллах даровал нам благо Ахмадийского халифата. Цените это благо. Всевышний Аллах изрекает, что это является обязательным для того, чтобы ислам одержал духовную победу. И Он сообщил благую весть тем верующим, которые поступают согласно этим Его повелениям. Одним словом, надо проанализировать себя, вошли ли мы в число тех верующих, которым Всевышний Аллах дает свое благовестие. Милостью Всевышнего Аллаха является то, что Он предоставил в наше распоряжение научно-технические достижения этой эпохи. Община ежегодно тратит сотни тысяч долларов на спутниковый канал МТА, Ахмадийское мусульманское телевидение. МТА является одним из лучших средств для проповедования и воспитания. МТА является лучшим средством для поддержания связи с халифом времени. Так, недавно одна мать мне сказала, что отсутствуют системы для воспитания людей. Но в этом деле нельзя обвинять систему общины или миссионеров, потому что 6 дней в неделю дети бывают со своими родителями или в школе. Поэтому, когда они бывают дома, надо обращать их внимание к тому, чтобы они смотрели и слушали программы с участием халифа времени. И посредством этого у них появится духовная связь и любовь к нему. И они получат правильное воспитание, и они узнают о единстве общины. Одним словом, если родители хотят, чтобы их дети были воспитаны, они сами вместе со своими детьми должны слушать программы халифа времени. Иногда мусульмане не Ахмади пишут мне, что они узнали о сути религии, слушая мои проповеди или программы с моим участием. Для мусульманина Ахмади является обязательным смотреть и слушать программы с участием халифа времени для изучения религии, улучшения своего духовного состояния и для установления единства. Между Великобританией и Японией существует большая разница во времени, поэтому если они не смогут смотреть программы в прямом эфире, то они могут смотреть их в повторных выпусках.
अगर वक्त का फ़र्क है यहाँ मसलन जापान में जब वहाँ खुतबा हो रहा हो लाइव जहाँ और वक्त होता है तो मुख्तलिफ औकात में प्रोग्राम आते हैं सुने जा सकते हैं। एक बीमारी बाज़ लोगों में ये है कि एक दूसरे की बुराइयां तलाश करते रहते हैं। У людей бывает еще одна болезнь, заключающаяся в том, что они выискивают недостатки у других людей. Но вместо того, чтобы искать недостатки у других людей, надо проводить свое время в полезных делах. Те люди, которые занимают в общении какую-то должность, должны заниматься воспитанием людей с любовью. Они не должны увеличивать ссоры, а должны увеличивать любовь в обществе. Нашим учением является любовь ко всем, ненависть никому. Но если у нас существует ненависть и злоба между собой, то это учение не будет для нас полезно. Если у кого-то есть такие недостатки, то он должен избавиться от этих недостатков ради Всевышнего Аллаха, и он должен исправить себя и войти в число таких верующих, для которых Всевышний Аллах ниспослал благую весть. Некоторые люди у себя дома ведут беседы против системы общины. И они считают эти разговоры незначительными, но посредством этого вы неосознанно портите своих потомков. Если вы поразмышляете над своими притязаниями о том, что вы будете приказывать одобряемое и запрещать порицаемое, то поймете, что вы должны начать это дело со своих домочадцев. Иначе ваше проповедование не принесет никакой пользы. Вы построили эту мечеть, но, как я уже сказал, вы должны выполнять свои обязанности по отношению к мечети. Мусульманам Ахмади в Японии я тоже говорю, что они должны изучать религию и развивать свою веру и убежденность. Не смотрите на те недостатки, которые могут быть у человека, родившимся мусульманином Ахмади. Если у него есть какие-то недостатки, то вы должны стать средством его наставления. Я много раз говорил, что Бог не является ничьим родственником. Поддержку Всевышнего Аллаха получает тот, кто совершает благие деяния и увеличивает уровень своих поклонений. Пусть каждый мусульманин Ахмади живет с учетом этих наставлений. Пусть эта мечеть создаст преобразование в его вере и в его поступках. Пусть мусульмане Ахмади не будут такими людьми, которые строят мечеть по причине своих временных страстей. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторую информацию относительно этой мечети. Общая площадь этой мечети около 1000 квадратных метров. Она располагается в двухэтажном здании. Люди, которые приехали сюда, увидели, что она находится рядом с главной дорогой. И я сейчас сообщаю миру, что эта мечеть находится рядом с главной дорогой. Это шоссе соединяет с другими главными шоссе страны. Недалеко от мечети проходит второе шоссе. И также рядом с ней располагается железнодорожный вокзал. И из железнодорожного вокзала поезда следуют прямо до аэропорта города Нагоя. Поэтому есть много удобств для того, чтобы добраться до этой мечети. Я назвал эту мечеть Байтуль-Ахад. В основании этой мечети были положены кирпич из дома обетованного Мессии, мир ему, в Кадияне, и кирпич из мечети Мубарак в Кадияне. На первом этаже есть большой зал, в котором могут молиться более 500 человек. На втором этаже располагается зал для женщин. У мечети есть двор, на котором можно установить шатры и провести в них мероприятия общины. Таким образом, общее количество людей, которые могут совершать намаз в этой мечети, составляет 800 человек. На втором этаже располагается офис, библиотека, небольшой женский зал, комнаты для гостей и помещение для миссионера.
Во время покупки это здание уже было построено, и потом были сделаны некоторые изменения. В 4 его углах были возведены минареты, и посередине был установлен купол. Эта мечеть находится рядом с шоссе, поэтому она уже привлекает к себе внимание людей. Эта мечеть является первой ахмадийской мечетью в северо-восточных странах Азии, то есть в Японии, Китае, Корее, Гонконге и Тайване. Пусть наша община развивается и в этих странах, и пусть общины в этих странах развиваются так, чтобы они тоже смогли построить мечети. Как я уже сказал, было куплено готовое здание, и потом оно было перестроено. Оно было куплено в июне 2013 года, и общие расходы на него составили 137 миллионов 800 тысяч йен. В долларах это составляет 1 миллион 200 тысяч долларов. Центр оказал им помощь в размере половины этих затрат, а остальную сумму собрали члены местной общины. Здесь маленькая община, но они совершили большие пожертвования на строительство этой мечети. Да вознаградит их всех Всевышний Аллах. Мы думали, что мы легко сможем купить здесь здание, но в процессе его покупки мы испытали большие трудности с регистрацией мечети и общины. Поскольку нам очень трудно зарегистрировать вашу общину и это здание в качестве мечети, поэтому лучше откажитесь от его покупки. Но Всевышний Аллах удалил все эти препятствия. Затем появились сомнения в связи с тем, что местные люди могут быть против этой мечети. Это маленький город, и в нем это первая мечеть. Были проведены различные мероприятия, на которые были приглашены местные люди, и Всевышний Аллах раскрыл их сердца, и они дали свое одобрение на открытие этой мечети. И некоторые из них сейчас находятся здесь. Все это должно увеличивать веру и убежденность мусульман Ахмади. Я еще раз напоминаю, что мусульмане Ахмади должны уделять особое внимание выполнению своих обязанностей. Некоторые мусульмане Ахмади совершили большие пожертвования на строительство этой мечети. Один человек мне написал: когда финансовый секретарь сказал мне, что надо совершить пожертвование на эту мечеть, я ему сказал: пойдемте ко мне домой, и я дам вам деньги. И дома они достали деньги из нескольких копилок и пожертвовали их на мечеть. Общая сумма их пожертвований составила 10 тысяч долларов. Глава общины Японии также написал: мне лично известно о финансовых проблемах некоторых семей, но я знаю, что они пожертвовали на эту мечеть больше своих возможностей. Ради этого они ограничили свои расходы. Однажды нам не хватало 250 тысяч долларов, но вся община совершила финансовые пожертвования. Люди дали то, что они имели, и эта сумма была собрана. Один студент в свободное от учебы время работает и зарабатывает 80 тысяч йен в месяц. Из них 50 тысяч йен он ежемесячно жертвует на эту мечеть. И до сих пор он продолжает совершать эти пожертвования. Больше всех пожертвовала одна девочка. Она накопила деньги, которые в разное время ей давали родители и родственники. Эта сумма составила 9 тысяч долларов. И все эти деньги она пожертвовала на мечеть. Ахмадийские женщины тоже совершили большие пожертвования. Одна ахмадийская женщина, которая недавно приехала из Пакистана, пожертвовала все свои золотые украшения, которые ей подарила ее мать. Также одна женщина купила золотые украшения для свадьбы своей дочери, но пожертвовала их на эту мечеть. Пусть Всевышний Аллах многократно вознаградит их за их пожертвования. И пусть Аллах приумножит их имущество и их потомство. И пусть Всевышний Аллах увеличит их веру и их убежденность. Пусть Всевышний Аллах сделает так,
чтобы они выполняли свои обязанности по отношению к этой мечети. Пусть эта мечеть увеличит уровень их поклонения. Пусть между ними будет братство, и люди, видя их братство, обращали на это внимание. जो पहले दे चुके थे उन्होंने भी पूरी कोशिश की और जो कुछ मुयस्सर था अल्लाह के पेश कर दिया। और इस तरह तकरीबन 7 लाख डॉलर जमा हो गए। एक नौजवान तालिब इल्म पार्ट टाइम जॉब कर रहे हैं, 80,000 येन उनको तनख्वाह मिलती है। इसमें से हर महीने 50,000 येन मस्जिद के लिए अभी तक पेश करने की तौफीक पा रहे हैं, या जब तक रिपोर्ट थी उस वक्त तक देते रहे। अहमदी बच्चे हैं, बड़ी कुर्बानियाँ करने वाले, अपने जेब खर्च लाकर मस्जिद के लिए चंदा पेश करते रहे। और बच्चों में सबसे ज़्यादा कुर्बानी एक बच्ची ने की है, जिसने मुख्तलिफ़ करेंसियों की सूरत में मुख्तलिफ़ वक्तों में जो उसको तोहफे तहफ़ मिलते रहे अपने बड़ों से वो दिए, और इस तरह जो रकम उसने जमा की हुई थी वो जमा की गई तो $9,000 के करीब रकम बनी, वो उसने पेश कर दी। अहमदी ख़वातीन ने बड़ी कुर्बानियाँ की, अपने जेवर पेश कर दिए। और एक ख़ातून ने तो Некоторые люди, живущие рядом с этой мечетью, выразили свою любовь и искренность к общине. Когда один японец узнал, что на открытие мечети приедет много иностранных гостей, он предоставил свой 3-этажный дом общине и сказал: «Вы можете разместить своих гостей в моем доме». Другой человек предоставил общине свое место на автомобильной стоянке. В Японии существует традиция во время открытия здания украшать его дорогими цветами. И когда некоторые соседи-японцы узнали, что состоится открытие мечети, они сказали: «Мы украсим вашу мечеть цветами». И они это сделали. Большую помощь в регистрации мечети оказал один японец, не являющийся мусульманином Ахмади. Его имя Икию Ниджима. Он оказал бескорыстную помощь. Гонорар за его работу мог бы составить $20 тысяч, но он сказал: «Ахмадийская община оказала большую милость Японии, поэтому я не буду брать никаких денег и сделаю это бесплатно». Как я уже сказал, в газетах и по телевизионным каналам много было сказано об этой мечети. Строительство этой мечети было завершено 11 ноября. И одна очень популярная газета, находящаяся на 2-м месте, написала: «Ахмадийская мусульманская община, у которой любовь и мир являются частью их веры, построила мечеть в городе Цусима». И также она написала, что они зарегистрировали свою общину в этом городе. И в главном зале этой мечети могут совершать молитвы 500 человек. И затем она написала, что главным отличием ахмадийской мусульманской общины является то, что они увеличивают любовь в обществе. लेकिन इनका कहना था कि जमात अहमदिया के जापान पर एहसानात हैं और इसके बदले में मैं ये काम मुआवजे के बगैर करूँगा। चुनांचे उन्होंने कोई फीस नहीं ली। अखबारात और मीडिया में भी इसका जिक्र है, जैसा कि मैं शुरू में कह चुका हूँ, काफ़ी जिक्र है। तमाम बड़े अखबारात, मारूफ टीवी चैनल्स के जरिए तारुफ हो चुका है। और 11 नवंबर को मस्जिद की तमीर के मुकम्मल होने का ऐलान करते हुए
मुल्क की दूसरी बड़ी अखबार ने रिपोर्ट शायद की थी कि मुसलमान अमन और मोहब्बत जिनके ईमान का हिस्सा है, जमात अहमदिया जापान की मस्जिद और कम्युनिटी सेंटर Общее количество мусульман Ахмади в Японии составляет 200 человек. Большинство из них выходцы из Пакистана и некоторых других стран. Они всегда участвуют в благотворительных делах. Они оказали помощь во время землетрясения на Кубе, во время цунами в Японии и во время наводнения. Они раздавали пищу пострадавшим. Такое мнение об общине сложилось у других людей. У них сложилось мнение, что мусульмане Ахмадии являются представителями ислама, распространяющими мир и совершающими благотворительные дела. И сейчас обязанностью каждого мусульманина Ахмади является продолжение и расширение этих дел. ये असर है जो जमात अहमदिया का दूसरों पर कायम है कि पुरअमन और सलामती फैलाने वाले इस्लाम के नुमाइंदे हैं, खिदमत खल्क करते हैं. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность делать это. Пусть каждый мусульманин Ахмади станет распространяющим весть о том, что ислам является религией, распространяющей любовь и мир. Наши мечети должны стать символом этого. Пусть Аллах сделает так, чтобы ислам больше распространился в этом городе. Пусть этот народ войдет в число тех людей, которые признают своего Создателя. И пусть они поймут то, какой статус занимает благодетель мира, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر